Как я обещала, и ему всех девчат сейчас до наших телекранив для того, чтобы поговорить про школьный стиль. У всем нам сегодня допоможе наш стилист Юлия Заяц. Здравствуйте, Юлечка. Доброе утро. Инна. Итак, школьный стиль. Что это вообще такое и чем он отличается от других стилей? Ну, э, в первую очередь хотелось бы сказать, что нельзя путать школьный стиль и школьную форму, угу. потому что э, школьный стиль это вещи, созданные модными кутюрье для, скажем так, более взрослого поколения, которые уже давным-давно закончили школу, но вот эта вот ностальгия и напоминание о школе, о этих прекрасных все-таки годах, как бы нам в школе казалось, что это Печальные годы, да, вот, но, э, тем не менее, это э, стиль вот именно для этого. А школьная форма это все-таки нечто другое, как бы в школу мы ходим все-таки в деловом стиле, ну, по крайней мере, должны ходить. То есть мы можем даже это назвать деловой стиль для школы, для школьников. Да. школьная форма это деловой стиль для школы. У нас есть фото, которое мы хотим прокомментировать. Да, характерным стилем для характерными Признаки. признаками, да. Характерными признаками для школьного стиля являются воротнички, юбки в складочку, какие-то ну, воротнички это ажурные, возможно, может быть просто обыкновенные. Также, ну, понятное дело, галстуки, шарфики, гольфики. Вот И всевозможные все аксессуары возможные, да. Но если бы моя дочка так пошла в школу, я бы ее убила, наверное То есть ты приверженец делового стиля Мы по тебе сейчас это видим Ну, у меня, да, более такой, ну, все равно это более школьный стиль Ты в школе носила школьную форму, когда училась? Всегда Я никогда в школу не одевала джинсы как я тебя понимаю, хочется тебе пожать руку, Потому что школьники не понимают, насколько они упускают это время, когда можно надеть школьную форму и почувствовать себя действительно стильно в этой школьной форме, что ты присоединяешься к какому-то образу, к какой-то школе ты присоединен безусловно да. Большинство сейчас старшеклассниц очень любит много макияжа. мы с тобой разобрались о том что школьная форма должна остаться школьной формой а вот что по поводу макияжа что ты можешь им посоветовать Ну по поводу макияжа я могу сказать для школьных старшеклассниц это две основные буквы N и е e, то есть не это не означает что не чего-то там использовать а это означает натуральность и естественность. Это основное, что должно присутствовать в школьном макияже. Это ни в коем случае не яркие тени, можно использовать тени, но более таких пастельных тонов, это и либо, да, либо вот светло-голубые, светло-сиреневые, возможно, но именно такие, чтобы они ну, вот совсем чуть-чуть и полупрозрачные. В идеале, конечно, это просто обойтись карандашом или подводкой для глаз и тушью даже желательно не использовать тональный крем и пудру. Ну, тональный крем еще можно, но пудра это для молодой кожи особенно. Она сушит и, это, грубо говоря, штукатурка. Она просто портит. С этим мы с тобой плавно подошли к вопросу по поводу косметических средств для молодой кожи, потому что подростки, они максималисты. Они все, что видят, все на себя, все косметические средства, и тот же самый тональный крем, и базу, и пудру, и это все на себя, и румянчиками это все заштукатуривают. и, и потом они, это все Да, И они чувствуют себя прекрасно, понимая, что они взрослые. Что ты можешь посоветовать в этом случае? Ну, конечно. То есть, как я уже сказала, это натуральность и естественность. Косметика как таковая – это в принципе не не только декоративная. Крема – это тоже косметика, тоники – это тоже косметика. Тем более сейчас очень много разных средств, которые Именно вот для молодой кожи, то есть вот до 25 лет, и прямо на этикетке написано это. То есть, естественно, желательно использовать такую косметику. Три основных кита это очищение, увлажнение и защита. Еще вопрос по поводу декоративной косметики. На ней нет надписей для молодой кожи, но есть некоторые виды помад, румян, тональных кремов, которые тоже как бы для молодой кожи. Ты больше советуешь их? Ну, конечно. Конечно. Я же говорю, на этикетке все написано. Хотелось бы узнать еще по поводу прически, потому что для всех школьный образ это хвостики, это какие-то две косички и все. Для девочек этого мало. Они начинают делать себе какие-то разнообразные начесы, сложные прически. Но вот как я понимаю, что это слишком для такого образа, для школьного, для школы это перебор. Естественно, для школы начесы это перебор. Это больше подходит для вечеринок, для, может быть, там вечернего променада, для прогулки. То есть, ну, как бы не школа. Деловой стиль все-таки он характерен своим минимализмом, строгостью, то есть в прическе как можно, вот, ну, простые косички. Косички, ну, я бы не сказала, что они простые, потому что с помощью плетения можно сделать безумные просто прически. Ну, вот сейчас, да, видим вот, вот сейчас на экране вот видно, без косички дулька гулька пучок как его только не называют просто обычная вот это а, а, а вот эта косичка называется рыбий хвост тоже она очень простая ее очень легко делать и тем не менее она очень эффектно выглядит если вы хотите выделиться естественно очень часто в школе еще носили такие прически мальвинки просто потому что основная проблема все-таки особенно если у девочки челка ты сидишь за партой, голова наклонена, волосы лезут в рот, в глаза, зрение портится. Вот, поэтому желательно, конечно, убирать волосы от лица. Мальвинка это идеальное вообще. То есть это должно быть и красиво, но и не вредить школьному процессу ученика. Естественно. Естественно. Давай теперь подсумируем слегка макияж. Что должно быть, чего нет? В двух словах. Ну, должно быть красиво, как говорится, что за натто-то не здраво. То есть четко лаконично. четко, лаконично, минимально и в меру. То же самое с прической. То же самое с прической. Она должна не мешать, она должна быть аккуратной. Ну, естественно, собранной, чтобы ничего никуда не лезло И по поводу школьной формы Для большинства николаевских школьников школьная форма это юбка, блузка и пиджак Все это в каком-то там однотонном цвете э, да, И как... немножко мрачнее, когда сливаешься с серой массой Как остаться в школьной форме гордиться ей, но ну, немножко выделить себя? Э, ну, э, я хотела бы сказать, что, естественно, для нас школьная форма это черный низ, белый верх и пиджак вот. Но это не всегда может быть так. Можно использовать разнообразные цвета. Ну понятное дело, что брюки или юбка это темные, желательно, чтобы максимум серый или может быть светометаллик. Блузки не обязательно белые. Это могут быть и немножко и бежевые, и розоватые, и немножко голубые, ну такие с легкой голубизной. То есть ну, бирюзовые, ну, тоже такие легкие, нежные оттенки должны быть. То есть, не ярко там салатовое, ярко малиновое. Конечно, это немного отвлекает. Кроме блузок, можно еще использовать и гольфики, свитерочки, особенно в зимнее время года, когда холодно. Ну, и тогда же мы одеваем брюки, сапоги вместо туфель. В принципе, можно... Можно еще и в футболке, но футболки должны быть не висящие, такие как спортивные, а есть такие обтягивающие, они тоже очень хорошо смотрятся, особенно если под пиджак. А вот что по поводу принтов? Сейчас очень модные футболки с принтами, что ты можешь посоветовать? Это все-таки более спортивный хип-хоповский стиль, то есть это не школьная форма. А это вот... можно одеть на улицу, на прогулку, выйти с друзьями. В соцсетях на фото мы можем видеть, что сейчас под классический стиль, под юбки и блузки, девчонки одевают кроссовки. Что ты можешь по этому посоветовать нам? Ну, это то же самое, как очень часто смеются: если пацандали одеть носки. Ну, Но это лично мое мнение. То есть деловой стиль это не. Нет, а кроссовки это, это спортивно, это не деловой стиль. Можешь нам еще напоследок озвучить главное правило делового стиля? Что должно быть обязательно, чего не должно быть, что за надпах? Ну, я уже об этом говорила, что э, это строгость, это должны быть четкие линии, формы, э, никакого рюша, <с> это, это романтизм уже, э, как бы юбка-карандаш, брюки тоже классика строгие. Можно еще разнообразить. У меня бабушка всегда говорила, что если у тебя в гардеробе есть одни брюки, одна юбка и одна блузка и 10 шарфиков, то каждый день ты можешь одеваться по-разному. То есть разнообразить можно школьную форму шарфиками. Способы их завязывать уйма. В интернете сейчас вот просто ввести, и тебе сразу и схемы, и как оно выглядит. И, естественно, если еще тем более шарфики разноцветные, разной длины, разной фактуры, просто фантазируйте. Главное это фантазия и желание. Конечно. Спасибо тебе, Юлечка, что сегодня рассказала и мне, и нашим старшеклассницам. Я думаю, что твои советы будут для них полезны, потому что завтра уже 1 сентября, и каждая девочка хочет выглядеть прекрасно, не сливаться с общей массой и быть какой-то особенной именно для себя. Я нагадую, что сегодня до нас завитала стилист Юлия Заяц. Мы дякуем ей, я думаю, что это останется остальная встреча в нашей программе.